Alive. Hello. Good morning. Guten Morgen. Wir starteten heute mit Beatles. Mit Beatles. Back in the USA. Back in the USA. Hello, hello, friends. Good morning and welcome to our program. It's a beautiful autumn Sunday morning out there, and we hope you are enjoying your weekend wherever in the world you are. We have started our program today with Beatles back in the USSR, and for a very, very big reason. And by with Beatles we started, we talk you a little later after music. A little patience, please. Only exactly 2 minutes from the start of this program. Доброе утро всем! Доброе утро, Германия! Доброе утро всему миру! Всем нашим зрителям, подписчикам, друзьям, которые живут по всему миру! В Германии, в России, в Англии, в Америке, в Австралии, в Дубае, в Объединенных Арабских Эмиратах, в Казахстане, в Тель-Авиве, шалом! А также в Италии, бонжорно! Buonasera, buongiorno, buonasera, buongiorno, abbi сегодня утро, у кого-то уже вечер, ребята, здравствуйте, мы специально начали с Beatles, Back to USSR, почему? После песенки мы бомбардировать будем, как всегда, на трех языках, русский, немецкий, английский, или наоборот, немецкий, русский, английский, английский, немецкий, русский, и так, и так, и так. Репетируйте, тренируйте с нами. Жизнь пригодится. Exactly, exactly. And very big hello goes to our friends in Innsbruck, Susan Parvanta Klassen and Matthias Klassen. Also to our friends in the UK, Gabriella Asquith and Paula Behrens. And also to all our friends watching us from anywhere in the world. Good morning. Good morning, good morning, good morning to you. Guten Morgen, liebe Sorgen. Guten Morgen, Deutschland. Guten Morgen, alle auf der Planete, alle Deutsche auf der Welt. Von Dubai bis Los Angeles, von Finnland bis Australien. Überall unsere Leute. Hallo, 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 wir grüßen alle. Unsere liebste Zentralasien. Unsere Zentralasien und alle Republik. Ich starte immer von oben, von der Republik aus Pribaltikum, alle drei. Литва, Эстония, Weißrussland, Украина, Молдова, alle komplett Kaukasische Republik, Turkmenistan, Kirgistan, Узбекистан, Таджикистан, meine letzte Leute aus Таджикистан, grüße Sie, салам алейкум. Нам передают привет из Алматы, салам от СИСБА. Сборную, ребята, Казахстана в Германии, все-таки надо сделать 5 миллионов на нас напало, отбиваемся. Кадр пустили с дикцией, ой. Все, теперь вам не деться никуда, джигитов. Бешбармак подсовывают и утром, и днем, и вечером, ребята. Бешбармак есть и будешь. Но он же вкусный. И не будешь настоящим джигитом. Чай не пьешь, откуда силы берешь? Да, если только чай подсовывают черный с молоком, ребята. Ну, а какой еще? Ну, они говорят, это у нас англичане переняли. Да, англичане, да, переняли. Да, да. Это английская старинная традиция. У нас такие манеры скромные в Казахстане в полях были, что англичане не поленились, пришли, переписали все у нас занятия. Genau, dear friends, we're talking about a beautiful tradition of drinking a tea with milk, and how did we come to this subject in the morning? We have no idea, but it just popped up, and we are building on it. We are talking about connections between the UK, Kazakhstan, India, and other countries where Deutschland, yes, where tea with milk has been popular. Do Germans also like to drink tea with milk? No. So they drink citrone. Okay, that's Italy. It's very nearby. That's why they like to drink citrone. However, tea, black tea with milk, good quality, strong black tea with milk, freshly brewed. Oh my God, I want to have it right now. You made me so. Yeah, I got you. Okay, so we're gonna make it after this program. And for now, what are we talking about? We started with Beatles, liebe Gäste, wir starten heute mit Beatles. Beatles, dieses Jahr geworden 60 Jahre. Beatles, 60 Jahre, das ist schon eine Zahl, 6-0, interessant klingt ein bisschen, 6-0 klingt Beatles. Die starteten irgendwann in Hamburg.
Beatles-Stadt hat dann nie irgendwo in Liverpool in England mit erster Name von Beatles offiziell. Wir starteten in Hamburg in einem Privatclub. Was war ein Club? Das ist Reeperbahn, das ist die Rote Lichte. Я вам скажу по-русски, ребята, это в Хамбурге был, есть такое место Реепербан, всем посетите. Всем посетите, это улица Красных Девочкам Фонарей. Девочкам туда не надо, а может быть и надо, кто его знает. Улица Красных Фонарей, ребята, там просто морской порт, очень было когда-то много-много моряков, еще со всех времен. Но так получилось, все-таки вытянули Битлз когда-то именно туда, и с первым именем Битлз они выступили на Красных Фонарях Германии. Кому они пели, что пели, неважно. Но самое главное, об этом мы не знаем. Что через пару лет, когда они уже стали очень-очень популярны, Джон Леннон когда-то сказал: мы выросли, ребята, не в Ливерпуле, мы там только родились, а выросли мы в Хамбурге, в Германии. Если бы не те моменты, те концерты, которые они сделали, неизвестно, был бы вообще бы Beatles, а он появился. Yeah, dear friends, we are talking about the group from UK, the iconic pop group from the UK, Beatles. Of course, everybody knows Beatles. There is not any single person in the world who doesn't know the group Beatles. And today they are turning 80 years old. 60. And John Lennon, John Lennon himself is we celebrate his 80th birthday. So now it's history. It's history of the 20th century. However, we all remember it so well. I remember, you know, when I started learning English, and I was adult when I started learning English. I didn't speak English when I was a child. I was quite an adult when I started learning English. And I remember that excitement when I finally started understanding some words in the songs of Beatles, and it was so wow, now I can understand English. We need only life. Yeah, amazing, iconic songs, absolutely amazing. They're in the blood of all of us by now. And of course, this is a huge contribution the UK culture made in the world culture in the 20th century. So that's why we started today's program with the song of Beatles back in the USSR. However, interesting enough, they've never been to USSR. So, как эта песня вообще интересно родилась, если они даже никогда не посещали Советского Союза? Да, в то время Beatles не имели права посетить, хотя песня была написана, и все-таки с надеждой, что они попадут в Советский Союз еще тогда. Мечта была, чтобы они спели именно ее на Красной площади, показать о том, что мир дружен, и что никакие какие-то там нюансы не мешают людям жить дружно. Во все времена все были какие-то нюансы. И тогда все-таки их тогда не пустили. И только в 2008 году, ребята, когда Поль Маккартни уже приехал Поль Маккартни на Красной площади, и показали обязательно, вот прям Путина показали, вот прям он такой влюбленный в Битлз. И там и Макаревич был с «Машиной времени», друзья прям такие. И Путин провел, кстати, он не всех проводит, он провел, я насколько знаю, несколько групп. Групп по Мавзолею сам объясняет. Кремлю. Я имею в виду Москву, еще раз как? Да, Кремль. Московский Кремль, он провел Deep Purple и Маккартни. Провел, он разговаривал, Назарет там были очень, не знаю, Led Zeppelin были, которые провели беседу. Самое, что интересно, они были после концерта такие уставшие, какие-то майки какие-то непонятные, полуспортивные. Вот. И Путин спросил у Маккартни: а вас что, нечего одеть? А вот я же одет. Вот, пожалуйста, разница, да? Да. Люди, которые действительно очень-очень талантливы, которые достигли высот мастерства в какой-то области, они настолько простые в жизни, настолько easy going, да, как говорят англичане. Да. И вот интересно, сколько потом было перепета этой музыки, и сколько было подражателей, сколько было последователей. Даже вот в Советском Союзе такая была группа Бит-квартет «Секрет»,
очень популярная, кстати. Много, я, очень, да, я очень помню, много. Как раз во время моей учебы в музыкальном училище бит-квартет «Секрет» просто гремел, и мы все носили эти узенькие галстучки под Пола Маккартни. Я, кстати, тоже 18 лет, у нас были галстучки, были программы у нас, но у нас не битловская была программа, а именно такая чисто советская какая-то, мы пели там разные советские песни, но именно вот фишка была, да, тоненькие галстучки, покупали их на базаре, по-моему, тоже по рублю. То есть много-много лет еще после того, как отгремела слава Битлз в 60-е, в 70-е годы, когда они оказали колоссальнейшее влияние на целое поколение людей по всему миру, отголоски продолжали звучать и влиять на последующие поколения. Я думаю, даже сейчас нынешняя молодежь, мне кажется, если спросить их, кто такие Битлз, они должны знать. Ну, во всяком случае, они слышали, и мне приятно, что наш очень хороший друг с группы Ариэль, это Валера Ярушина, руководитель группы Ариэль, они ездят каждый год по традиции в Ливерпуль, где проводится фестиваль памяти Битлз. Mm-hmm. Это единственная группа Советского Союза, потом уже с России, ездят каждый год именно в Ливерпуль. Сейчас он уже с дочкой ездит, уже тоже подросла, уже тоже поет. И очень приятно, что наша группа, наши знакомые выступают, да еще как. И в прошлом году они выступали 5 или 6 лет подряд. Только в прошлом году они сказали, что вы поете подголоски. Понятно, что образование всех сумасшедшие, сумасшедшие на сцене. Они сказали, что вы все-таки поете получше, чем Битлз. О, даже так? Pronunciation, то есть именно pronunciation, то есть произношение не только английского языка, знание английского языка, а именно подражание голосам. Вот это была фирма. Да, ну здорово, очень круто, и мы, пользуясь случаем, передаем огромный привет Валерию Ярушину и всей группе Ариэль, и ждем вас на интервью в прямом эфире нашего проекта 21st Century Live. А также передаем привет всем нашим зрителям из Алматы, из Тель-Авива. Всем большой-большой-большой привет и спасибо, что вы сегодня с нами. Всем спасибо, ребята. Не забывайте, приходите к нам почаще. Я говорю, что к нам на Инстаграм. Без нас у вас не будет великолепнейшего дня. Будет хороший день, интересный. А вот великолепнейший день только с нами. Утром проснулись, запрограммируйте так свои телефоны, свои таблеты или там, как их называют? Планшеты, чтобы они автоматически вам сказали вам guten Morgen, grüß Gott, good morning, здравствуйте. Але к нам на Инстаграм. Все к нам на Инстаграм, ребята. У нас очень интересно. Очень необычные люди к нам приходят разных профессий. И какие интересные люди у нас будут и будут, мы об этом специально не рассказываем. А сегодня у нас вечером, ребята, не поверите, чемпион по боксу, мастер спорта, и он же еще работает у Петросяна «Кривое зеркало» юморист. Можете представить? Это... Да, это лучший боксер из всех юмористов и лучший юморист среди всех боксеров. Кто? Николай Лукинский. Совершенно верно. И уже стоит на нашем, в нашей ленте уже стоит очень красивый баннер Николая Лукинского, уже стоит его видеоприглашение, индивидуальное, личное, персональное видеоприглашение всем нашим друзьям, всем нашим подписчикам, всем нашим гостям. Поэтому ждем Николая Лукинского в гости сегодня в 3 часа дня по времени Германии, в 4 часа дня по московскому времени. Ну и рассчитайте сами, когда это будет по вашему местному времени, потому что, честно говоря, мы уже что-то немножко запутались с переводом часов, который... Марин запутался, да, я под контролем. Я контролирую часы. Я под контролем, ну окей. Все часы под контролем. Даже если кто-то пролетит, ребята, как Марина пролетает с часами, я имею в виду, часами, то в архиве можете все это посмотреть, ребята. Да, бывает. В архиве все это у нас. Ну, самое главное, чтобы мы не опаздывали на эфир, потому что нас ждут, к нам подключаются моментально. Я тебя иногда жду тоже. Ну, ты меня ждешь, ну, мой сладкий, у тебя... Судьба такая. Ждать. Назначила. Назначила судьбу ждать. Да, не, ну на самом деле мы всегда вместе, мы делаем все вместе. Мы такая дружная семейная команда. Прям такая растопная. Да, мы и делами занимаемся вместе, и движениями отдыхаем вместе, и путешествуем вместе, и кушать готовим иногда вместе, иногда по очереди. В общем,
Короче, да. Короче, ребята, как наступают какие-то воскресные дни, неважно какие, Марина у нас, вы знаете, она не сразу клюнула, а вот поехали туда, там она еще не была. Да. Понимаете? Я говорю, где-нибудь, а там замок, я говорю, что там еще, а там магазин. Да. Говорю, что, магазин или замок? Ну, они пойдем в замок. Ну, они же через дорогу, пойдем чего? В замок, а замок а там, магазин. Как, а потом магазин. Короче, да. Голову морочит с утра, ребята. Морочит голову с утра. Как в воскресенье жить не дает. Ну, это же должна же быть интрига. Должна же быть какая-то интрига. Должна же быть что-то новое, что-то интересное. Сколько можно интриг в жизни? Каждый день еще. Сколько еще? Сколько их еще терпеть? Столько, сколько нужно. Ну что ж, thank you so much, dear friends, for staying tuned. And we've been talking about the Beatles, the iconic, famous, worldwide known group Beatles. And today, stay tuned, because we have lots of interesting topics to discuss. Yes, also yes. Очень интересно, ребята, что первый интересный праздник сегодня, очень официальный праздник, международный во всем мире, официальный праздник девочек. Вы можете представить, девочки, у кого есть доченьки, принцесски, королевки, они уже не будут, наверное, принцессами, и не станут, может быть, королевами, они будут королевными, понимаете, это очень важно. Да. Поэтому, ребята, расцелуйте своих доченек, купите подарки, мороженое, все что угодно. Наши дочки, ребята, самые лучшие принцессы на белом свете. Совершенно верно. А я вот хочу тебе задать вопрос. Вот как папе, у которого есть дочка. Да. Вот говорят, что девочки, вот все психологи, да, детские говорят, что... девочку надо всегда хвалить, нужно говорить, что она красавица, что она принцесса, что она самая любимая, самая красивая, там, самая-самая... Вот как ты, вот как папа, ты поддерживаешь такую точку зрения? Вот именно в детстве, когда девочка совсем маленькая. Самое что интересное, вот именно в моей семье так происходило, что все мои мальчики, они приходили к маме. Почему-то, я не знаю. То есть идет мальчик все-таки к маме, то есть он с папой, куда-то вылазки там на рыбалку, на охоту, на концерты, на репетиции, поехать отдохнуть куда-то. А вот такой вот по мелочи какой-то, мамочка. Это, наверное, одна из причин, почему мужчины не взрослеют. А вот девочки, вот один, вот у меня девочка, она наоборот, она всегда с детства со мной. То есть спать с папой. Все, надо рассказать сказку какую-то обязательно. Да. Естественно, сказки я рассказывал каждый день, там сколько лет подряд, каждый день про сказку. И самое, что интересно, она всегда утром просыпалась, а вот сказка вот так кончилась, ну, как ей захотелось, или уж приснилось. Угу. Я говорю, да. А сегодня продолжение будет? Да, обязательно, ребята. Поэтому за наших девчат поднимите, пожалуйста, поднимите их, чтобы их было еще как можно больше на белом свете. Их и так много. И так у нас выбор большой, но пусть будет еще больше. Да, и пусть это будет очень приятный, очень красивый и очень качественный выбор. Ну, ребята, для того, чтобы родилась девочка, как говорится, нужна мультимиллитровая работа. Так что, ребята, тренируемся в первую смену, во вторую смену, в третью смену, ребята. Dear friends, we're talking about the today's the day. It's a very important date, 11th of October, and today is the International Girls' Day. So we congratulate all girls around the world, and we congratulate all parents who have daughters, because today is their day. Doctor. And yesterday, I also, just before we move on, because yesterday was another very, very remarkable date, which will never happen again in history. It was 10th of 2020. If you wish, and 10, 20, 2020, it's come to reality. Exactly. Did you hear this tongue twister, English, yes, tongue twister? T for 2, 2, 2, 2, 2. Yes. Друзья, мы говорим сейчас об английских поговорках для развития язык речевого навыка. Маринового я навыка. Да, и опять-таки, вот так вот совершенно экспромтом мы в эту сторону ушли, а тема-то была совсем другая. Серьезная. Серьезная, астрологическая, астральная, эзотерическая. Привет всем астрологам, которые курнули, пыхнули и улетели, а мы здесь остались. Ой, Мандарич, не стреляй, курнули, пыхнули.
Ну что, мы же в Германии, здесь можно. Ну, здесь везде все понемножку можно. Да. Ребята, я не знаю, кто загадался вчера или нет. Вчера у нас было 10.10.2020 года. Была такая фишка астрономическая. Верите, не верите, не знаю. Я думаю, все астрологи верят. Все кто-то немножко верит, кто-то так или не так. Загадали ли вы желание в 10 часов вечера, 10 минут 11, 10 октября, 10-10, опять получается, 2020 года. Интересная такая все-таки дата, и больше она никогда нам не придет. Поэтому всем удачи, удачи на планете Земля. Оставайтесь с нами на Инстаграме. Ну, вообще, ты знаешь, вот как бы если говорить серьезно на астрологическую тему, говорят, что открываются какие-то такие порталы специальные, что вот нужно загадывать желания, нужно посылать аффирмации. То есть все вот сила мысли. Переводите деньги. Мысли формы. Вот видишь, вот. Вот какой ты материальный, да? Вот я тебе про порталы, про какую-то такую вот высшую... Ну, а бесплатных порталов же не бывает. Вообще-то правильно. Ну, смотрите, ребята, у нас портал, не нужно, что у нас бесплатный Инстаграм. То есть, каждому надо купить, опять же, получается, заказать онлайн себе что заказать? Ну, все. Интернет, потом купить планшет или телефоны, опять мани. Да-да-да. А вот мы в этом плане пока пролетаем, нам что-то не достается. У нас другая стратегия. Мы это делаем от души, потому что мы любим то, что мы делаем. Секрет, ребята, мне рассказывают. Когда мне очень нравится, когда всякие мотиваторы выходят, вот такие, знаете, там всякие коучеры, да, или как они там называются? Спикеры. Спикеры, мне нравится слово. Спикеры. А мне рассказывают, вы знаете, я спикер, можно я вас выступлю? Да еще как. Я говорю, а где вы выступите? Да еще как? Да еще спикеры. Они говорят, ну я спикер, понимаешь, или спикерин. У меня такие вот... Потом кто там еще есть у нас? Ивенторы. Вот ивенторы мне нравятся, ребята. Ивенторы. Я ивенторша, ребята, вот вам вопрос. Я ивенторша, сделаю, что хотите. Окей? Вот, ребят, подумайте, ивенторша. Что хотите? Я много чего хочу. Если вы сделаете то, что я захочу, я сразу приходите, без стука. Ну, вообще, да. Ты до начала сегодняшней программы упомянул вот эту тему, что заимствование иностранных слов в других языках. Да. Вот сейчас, например, изучая немецкий язык, меня поражают две вещи. Да, да. Знаешь, какие? Вторая вещь какая? Первая, ну, то, что как бы считается... Я наоборот говорю, я говорю, какая вторая вещь, а ведь первая. Все делают наоборот. Все делать наоборот. Все хотите услышать, как вам надо, говорить сразу наоборот. Да, говорите все будет наоборот, нормально. И я скажу, как система. Вы хотите. Система. Историческая. Но я все-таки скажу, какие две вещи меня удивляют в немецком языке. Да. По отношению к русскому и к английскому языкам, скажем так. Значит, первое. Насколько много слов, похожих между немецким и английским языком, все-таки это... как же эта группа называется, господи? Англосаксонская группа, да, это англосаксонская языковая группа. Почему она называется? Ну, а почему? Ой, подожди, сейчас ты меня уведешь. Я скажу, ладно. Запутать меня. Вот, значит, похожесть слов между немецким и английским языком. А вот похожесть экспрессий, похожесть словообразования, похожесть построения предложений очень сильная между немецким и русским языком. На удивление. Да, и что удивительно, я обнаружила для себя, ну, я понимаю, что ты-то это все уже давным-давно знаешь, но для меня это ново, что очень, оказывается, много заимствованных слов в русском языке из немецкого языка. Вот. И вот как-то, и причем, что интересно, может быть... звучат предложения или звучат именно вот предложения, какие-то экспрессии, они звучат по-разному, да, слова разные употребляются, в смысле, как тебе сказать, они не звучат, они не похожи между собой, но экспрессии очень-очень сильно похожи. Экспрессия, объясни свои слова. Ну, то есть вот выражение слова, понимаешь, то есть вот я хочу что-то сказать вот как я говорю по-русски, так и по-немецки. Вот ты знаешь, вот сейчас вот как-то не могу я тебе сразу сказать, но я подготовлюсь к следующей программе, я тебе приведу примеры, окей? Хорошо. Вот, но, что интересно, по-английски те же самые, вот тот же самый смысл, то есть смысл передается на русском и на немецком языке одинаково. Вот, ребята. Вот, а в английском языке смысл передается совсем по-другому. Поэтому говорят, я русский бы выучил только за то, что им разговаривал Ленин. Немец. Ленин.
А немецкий я выучил только за то, что им разговаривала я. Ребят. Именно вот построение предложений, слова образования. Я русский выучил только за то, что на нем разговаривал немец. Ребят. Немец. А коррупция в России откуда пришла? Вернее, не коррупция, а бюрократия. Бюрократия. Это же немецкое слово, ребята. Боже мой. Иногда просто вот вспоминаешь. Кстати, сейчас в России ругают или в Советском Союзе. Вот у нас бюрократия, там ля-ля-ля. Ребята, все это перенято из Германии. Просто весь нюанс в том, что Россия большая страна и много народу. Естественно, все эти бумажные волокиты еще больше. А так система перенята отсюда. Ребят, сегодня еще один очень интересный такой творческий день. Когда-то в 1881 году запатентировали первую фотопленку. Стали снимать первый фильм, ребята. Оттуда пошло фотофильмы. Мандаринчик, скажи, пожалуйста, пару слов. Как интересно. Ну, фотофильмы, конечно, мы все помним. Я, например, Чарли Чаплин. Да, я, например, помню еще старый-старый фотоаппарат моего дедушки, который заряжался черно-белой пленкой, потом ее там проявляли где-то в красной комнате. С красными фонарями. Там висели эти негативы, там проявлялись в фотографии, разных фотографий. Да, что там, и я еще фотографировала. Мой первый фотоаппарат тоже был пленочный, мой личный первый фотоаппарат, да, уже цветной, он был пленочный. Да, конечно, пленка, фотопленка, видеопленка. Могли же кучу фотографировать. А потом уже начались полароиды, диджитал и все такое прочее. Мне нравится анекдот про фотографии. У меня там местный парень один был. Мы стояли в очереди в немецком магазине. Впереди такой один стоял китаец, длинный такой. А немчик такой маленький, такой сучки, такой, знаешь, кот Базилия, короче, такой. Ну, немножко такой веселенький был. И этому говорит, так постучал, высокий такой, сверху, бу-бу-бу. Там поворачивается, как бы китаец, он еще выше меня такой, там больше 2 метров. Он говорит, китаец? Он говорит, да. Он говорит, вы, говорит, хорошие китайцы люди. Говорит, ну что-то вы, говорит, по-нашему Нюрнбергу выходите с какими-то маленькими фотографиями. И все фотографируете. Зачем это вам надо? Ну вообще это только маленькая часть той истории, которую ты мне рассказал. История... потрясающая история, да, и я вот именно по этой причине я и упомянула, что очень много у Джорджа просто уморительнейших, потрясающих, настолько интереснейших историй о его жизни в Германии и путешествиях по всему миру. А в Израиле, а в Австралии, а в Дубае. Как ты в шахматы метро играл в Дубае, вспомни. О, ребята, это вообще приход. Это, ребята, отдельная история. Да, то есть очень много историй, которые скоро, очень скоро будут притворяться в юмористические рассказы о приключениях Джорджа Душанбинского. Спасибо. Еще один очень интересный нюанс, ребята, на пульте управления, получается, 102 года был запущен первый самолет на пульте управления. Представляете, Вау. В 1918 году во Франции был запущен первый самолет на пульте, и он пролетел 1 час и 100 километров, и очень удачно приземлился. Супер, вот, ребята, супер. Видите, техникум какой идет. А сейчас самолеты начинают уже делать, я не знаю, правда или нет, в Дубае, Марина, подскажи, что там они хотели сделать такси без водителя. Да, было такое, было. Не знаю, запустили, не запустили? Нет, сейчас не запустили, но был такой проект, был такой план, и люди, ты знаешь, прям вот серьезно обсуждали, сяду я в такое такси или не сяду. Беспилотное, да. Нет, беспилотное там показывали такси. Макеты, да, тоже было, да, все, да, это, да, показывалось. Ага. То есть вы заходите, заранее говорите по телефону, куда вы хотите лететь, да, это программируется, да. И вот электроника вас, получается, да, летит между этими домами сумасшедшими. Все это красиво, но да, чем, ну, это... Посмотрим. Дубай – город контрастов, Дубай – город иллюзий, но также Дубай и город высоких, больших амбиций, поэтому посмотрим, притворит ли Дубай в жизнь этот план или нет. Ну, дай бог. Интересный сегодня вариант. Сегодня праздник, 101 год, когда первый раз в самолете предложили завтрак, ребята.
Можете представить, это было... Что же было на завтрак? На завтрак они, был чистый английский вариант, и стоило 3 шиллинга, ребята. Был чистый английский завтрак, 3 шиллинга, это очень дорого. Но поляна была накрыта, потому что на самолете простые смертные, как мы, не могли летать тогда. Ну, да, сами понимаете, да, да. Сегодня мы там простые смертные сели на самолет и полетели. Да. А тогда это было очень специфично. Это было очень шикарно, это было очень необычно, инновационно. Это был такой вызов, да. Мне бы, конечно, хотелось посмотреть, что же... На шиллинге? Да, чем же там завтрак? Да нет, не на шиллинге. Мне бы хотелось посмотреть на завтрак. Мне почему-то кажется, что он был довольно-таки шикарный такой, ресторанного стиля. Ну, кабак, да, кабак, да, да, такой. Да. Кабак такой, да. Выше. Ну, кстати, раз уж мы заговорили о завтраках, давай мы немножечко еще вернемся к теме дня кофе. International Coffee Day. Почему нет? Который праздновался на прошлой неделе, но дело в том, что очень-очень много интересной информации есть, которой мы бы хотели поделиться. И, конечно же, сейчас кофе является просто неотъемлемой частью жизни всех людей, наверное. Ну, тех, которые не пьют, кроме тех, кто предпочитает черный чай с молоком. Точно. Да? Хотя ты по утрам пьешь кофе. Я по утрам пью кофе, я днем могу кофе попить с удовольствием. Да, от хорошего кофе я никогда не откажусь, потому что на самом деле я очень люблю кофе. Ой, а очень. В Германии, ребята, какой кофе, просто прелесть. Мне нравится, когда Горбашов Леша с группы «Мираж» сказал, да, я только прилетаю в Германию, первым делом сразу иду пить кофе. А вот какой кофе любит Леша Горбашов, он нам сказал? Он сказал любой кофе, любой, где угодно, потому что он сам кофе специфический запах относительно одинаковый, немножко иногда кислинки или сахаринки идет, а на вкус одни разные. О, ну на эту тему можно говорить очень долго, потому что на самом деле существует огромнейшее количество сортов кофе и также способов его приготовления. Вот, например, есть капучино, очень известный кофе капучино, да? Вот, которые готовят с пенкой, это итальянский, это целая культура. Вообще, конечно, употребление кофе – это целая культура. Ну, как и чай. Да, как и чая. И итальянцы говорят, что, скажем, по тому, в какое время дня и как люди пьют капучино, вообще можно понять, насколько человек разбирается в кофе. Да. А вот ты, например, любишь эспрессо. Вот почему ты любишь эспрессо? Сейчас я скажу, я по поводу еще раз капучино скажу. Да. Ребята, если вы в Италии находитесь и хотите познакомиться с итальянкой, запомните, прежде чем пригласить ее в кафе, вы подумайте, посмотрите на время, сколько сейчас время. Да. Если сейчас время или кофе какого-либо, или эспрессо, то есть у них немножко различия в этом плане есть. И также капучино или еще какие, латте макьятто или еще что-то, идет по времени. Да, это да. Говорит о том, насколько уважаете барышню, насколько итальянскую сеньорина, насколько вы ее уважаете, сеньорита, и так далее, и так далее. И тогда она скажет, о, парень соображает. Да, совершенно верно. Капить итальяна, русса, туриста, облика морали. Совершенно верно, да, совершенно верно. Ну, в Германии, насколько я поняла, очень любят кафе «Крема», который мне тоже очень понравился. А также существует огромнейшее количество других сортов. Это и венский кофе со сбитыми сливками, великолепнейший. Шоколадом, макиато, фраппучино. Карамелью. Да, с различными добавками. Латте. Латте. Латте, что такое латте? Интересный. Латте – это кофе, который, его готовят так, делают эспрессо и потом доливают его молоком, без воды, только молоко, причем молоко такое сбитое в пенку, понимаешь? А вот мне, например, очень… А самого слова латте, знаешь, что такое? Что? Молоко. Ну, да. По-итальянски молоко. Да, да. Да, логично, логично. А мне лично очень нравится кофе под названием Flat White. Да. Но ты что? Что интересно, я его пока в Германии не нашла. Не модно оно. Так же, как и американо у нас не модно. Серьезно? Нет, у нас не говорят американо. А что такое американо? Скажи, пожалуйста. American кофе, да, но это нет. Который через фильтр сделан. У нас нет. В кофеварке. Нет. Ну, я думаю, что он был в свое время очень популярен в офисах в силу удобства приготовления, но насколько он популярен сейчас, я не знаю, потому что мы такой кофе не пьем. У нас есть итальянская кофеварка традиционная, да, в которой мы варим кофе по-итальянски. И также, раз уж мы заговорили о различных способах приготовления, кофеварках,
Естественно, все очень хорошо знают джазве, это турецкая и арабская кофеварка, в которой готовится кофе по-турецки, кофе по-арабски. Кстати, кофе по-арабски – это совершенно другой тип кофе, это не турецкий кофе. В него, кстати, часто добавляют кардамон для вкуса, что… На вкус. Да, на мне вкус. Очень нравится, ну, кому как, да, кому как. Ну и, естественно, с учетом того, что кофе появился вообще-то в Арабии, родиной кофе является Арабия. Да, не Италия, как многие думают. Не Италия, нет-нет. Первый раз кофейные ягоды, кофейные зерна были собраны в Эфиопии. Вообще Эфиопия считается родиной кофе. Ой, да. Нет, какая бедная страна. А производит кофе больше всех в мире. Да, уже оттуда... Оттуда это все распространилось дальше по всему миру. И сейчас кофе растет, ну, практически во всех странах, где климат способствует произрастанию кофе. И что интересно, у каждого кофе есть свой определенный вкус. И вот, запах. Да. Запах. Да. Вот я тебе скажу, я просто в свое время как-то очень-очень... Как любая красивая женщина. Herzliche Dankeschön. Bitte, bitte. Merci. Merci. Pleasure to you. Herzliche Dankeschön. Но на самом деле я очень интересовалась темой кофе, как тебе известно, и перепробовала все возможные кофе, и мексиканские, из Гватемалы, она из Коста-Рики. Мы другое пробуем. Да, и кенийский кофе. И вот ты знаешь, меня что удивило? А ты была на плантации кофе? Вот нет. Вот фишка. Вот хочу съездить. Вот фишка, как они ее собирают. Сама тонна кофе, она стоит что-то там в Южной Америке, она стоит что-то там 70 или 80 долларов. Да, можете, да, представить? Да, то есть собрать кофе немножко трудоемко, это все вручную делается. Ну, я не знаю, не помню, но меньше 100 долларов это стоит. А когда уже уходит на рынок тонна кофе, представляете, сколько она стоит? Ну, потому что, конечно, кофе проходит очень много стадий и сбора, и обработки. А свежий кофе, свежий на поле, какого цвета, ты знаешь? Зеленый. Вот. А многие говорят, черный или коричневый. Нет, я знаю, что он зеленый. А знаешь, почему я знаю, что он зеленый? Потому что около 10 лет тому назад в продаже стал появляться зеленый кофе, необжаренный. И говорят, что вот этот зеленый кофе очень хорошо для похудения. Поэтому все женщины, которые, ну и мужчины, которые следят за своей фигурой, они в какой-то момент вот, ну, пересеклись с такой информацией, попробовали зеленый кофе. Насколько он способствует похудению, я, честно говоря, не уверена. Я знаю, как называется это кофе похудения, ребята. Не ошибетесь, ребята. Во всех национальностях мира любой кофе для того, чтобы похудеть, называется одним словом любовь. Вот, все, совершенно баста. Верно. Утром, днем и вечером по чашечке движения, и все будет все в форме, гарантия. Совершенно верно. I cannot agree more with that. Thank you so much. Yeah, Thank you. Let me just translate a little bit for our English-speaking viewers, because they are wondering what are we discussing so expressively, and we are discussing a very expressive subject, coffee, International Coffee Day, which was celebrated first in 2015, and it was established by the International Coffee Organization. So we all know that coffee is a big culture. Drinking coffee, it's a lifestyle. It's a part of many cultures: European culture, Arabic culture, Turkish culture, Chinese culture, South American culture, Russian culture, Indian culture. You name it. I think by now, drinking coffee has been a part of every culture in the world, even in Africa. For me, you didn't ask me which coffee is my favorite. Yes. Ask me. Yeah. Yes. Which sort of coffee do you like most? Of the world. Me? I prefer Kenyan coffee, for example. Why? What's special in Kenyan coffee? It has a very nice, mild and rounded taste. It's not too sour. It's not too bitter. Smile. Served with Kenyan smile. And people in Kenya, you know, when I went to Kenya, I really love the people there. They are so connected to the nature. You know, they are so attuned to the nature. They are so part of this nature in a good way, you know. So, and they were very welcoming, very warm, very friendly.
And I tried Kenyan coffee, I tried Kenyan tea, and probably because of the climate of Kenya, both tea and coffee have very soft taste, and this is what I like. It's rich, it's what they say full body taste, but it's very mild. There is no sourness of Latin American, Brazilian, and Costa Rican coffee. There is no bitterness of Italian coffee, for instance. So it was very mild and rounded. But you know what's interesting? Yeah. Where in the world they grow all sorts of coffee in one country? Okay. Yes. You will never guess. I was very surprised. I never heard about it, but doing research for this program, I read that Philippines now, yes, is a very, very big supplier. Location, yeah. Yeah, it's a big supplier of coffee. And I understand why, because climate of Philippines is very sunny. There is enough of humidity, there is enough of rains, there is enough of sun, there is enough of high temperature. So there is, everything is just in right order to grow nice sorts of coffee. Wonderful. Thank you so much. Thank you. Now we come to special topics. It's autumn, gold autumn. We have difference on which we come to money. To money, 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 money. What is money today? What's the events today? What's the celebration today of money? Heute wir haben wunderschönste Feiertag, als kam die erste Papier-Money-Money, Papiergeld. Und nicht jeder weiß oder wusste früher, seit 200 Jahren, dass im Papiergeld immer war Gold. Deswegen sagten sie goldenes Geld, das war immer so. Und jedes Land hatte ein extra Gerät, wenn sie kamen, etwas zum Laden, etwas zum Kaufen und Möbel oder Schmuck oder Tieren und so weiter. Jeder Verkäufer sollte haben ein Gerät, wo er kontrollierte, wie viel ist Geld nach dem Waage wiegt, also das Geld, das ist die echte und nicht gefälschte. So, ребят, сегодня очень интересный праздник, день денег очень интересный, что когда-то вышли деньги. Самые первые деньги, они пошли, кажется, насколько помню, в каких-то морях, когда первые, еще не было денег, они меняли ракушки на ракушки, там жемчуга на жемчуга, и когда появились деньги, они должны быть какие-то драгоценные. И так как золото очень специфический такой металл, мягкие, как наши милые любимые, которых мы любим, которые любят золото, вот и бриллианты, и все остальное. Вот. И тогда стали добавлять золото, и очень интересно, что именно 11 октября в России, в царской России, стали добавлять в каждый рубль, 0,2 грамма золота, ребята. И каждый продавец обязан был иметь специальный приборчик такой, где он ложил на весы, где контролировалось и были отблески золота, что это деньги не фальшивые. Представляете? Да, и у нас даже есть царские ассигнации, которые я успешно забыла на столе в другой комнате. Если я сейчас покажу. Поэтому мы покажем вам их в следующий раз. Прячет. И на самом деле... Прячет. Да, конечно, это же винтаж, это же раритет, кто его знает. Вот, кстати, надо будет зайти в какой-нибудь нумизматический магазин и показать эти ассигнации. Просто интересно, какую ценность они имеют сейчас, потому что, конечно, слово ассигнации знакомо... Что такое ассигнация? Русскоговорящим людям по литературе классической, по фильмам о 18-м, о 19-м веке, даже в таких фильмах там про гардемаринов, про кто там еще у нас были, не мушкетеры, а господи, кто? Гусары, да, про гусар. Всегда где-то как-то промелькнет вот это вот слово ассигнациями, там 5 рублей ассигнациями, рубль, 10 рублей ассигнациями, там покупаю поместье, плачу 300 рублей ассигнациями. А что такое ассигнации? Это просто бумажные деньги, которые в неограниченном количестве обменивались на золото в любом банке российском, и которые абсолютно были обеспечены всем золотым запасом России. Надо заметить, что российский червонец, золотой червонец, да, 10 рублей золотые, это были самая твердая валюта начала 20 века. Представляете, они были более твердой валютой, чем американский доллар, чем фунт стерлингов.
И всегда-всегда, да, и всегда-всегда были в наличии. Было такое слово «наш рубль» или «наш червонец». Да. Помните такое, да, ребята? Всегда вот мы были, говорили, если червонец есть в кармане, все, значит, гулять можно. Вечер удался. Вечер удался, это еще какой-то червонец, можно было нагуляться. Вообще, но вообще деньги, конечно, это такая тема, не только вот, что на них можно купить, да, а просто вот деньги, сами деньги, это такой интересный предмет дискуссии, да, предмет обсуждения, вот, потому что действительно с развитием человечества, с незапамятных времен, деньги сопутствуют человеку, всегда существуют в жизни любого государства. И, конечно, с деньгами связано очень-очень много интересных историй. Ну, я не говорю сейчас о криминальных, я говорю о развитии. Что, криминальные истории тоже интересные? Ограбление банка мирового. Слушай, а может быть, мы сделаем какую-нибудь программу, посвятим ее деньгам? Нет, ребята, такие интересные вещи. Есть ограбление банка, самые большие на банке уже были, как говорится, вот уже в 21 веке, и не были найдены шпионы, не шпионы, а бандиты. Бандиты, грабители, да. Насколько они профессионально все это делают, понимаете? Это все, это интересно. Да, это очень интересно тема, и здесь есть о чем поговорить, здесь есть что почитать, что поискать. И ты знаешь, вот мне кажется, что стоит нам сделать такую программу. Обязательно. Да? Самое, что интересно, ребята, вот если брать Германию, нашу маленькую, скромную, мне очень приятно, что если они берут, что в среднем, допустим, плюс-минус рабочий день начинается с 20 лет до 65 лет у мужчины и женщины, у женщин было немножко покороче, что каждый зарабатывает за всю эту жизнь плюс-минус около миллиона евро. Ну, как все это с расходами, с покупками, с путешествиями, там, с питанием, ля-ля-ля, все это крутится, у людей денег не остается. Потому что, в принципе, в Германии недорого все, недорого, но расходы очень большие. И по себе человек такой, что хочется все больше и больше. И к концу месяца, по статистике, во всем мире у людей не остается денег в кармане. И задают вопрос, почему в конце месяца у людей, которые ходят на работу домой, там у них не остается денег. Вывели секрет. Они боятся оставить деньги в кармане. Боятся копить. Да, да. Быстрее надо что-то купить и стратить. Да. Вот это вот болячка такая, понимаете? Ой, что там у меня еще там? Зайти кофе попить с подружками, с друзьями. Сумма их осталась. Что там у нас завтра? Ой, завтра уже мани-мани, уже там валюта там придет. Да. Надо куда-то пойти что-то истратить, ребята. Да, вот да. Фишка, ребята, где почему, в принципе, к 65 годам люди остаются без денег, нам очень приятно, что у нас Бисмарк когда-то, наш большой-большой-большой-большой наш человек когда-то, наш первый человек в Германии, больше 100 лет назад, первый сделал пенсию, ребята. Самую первую, она была нескольких видов, первая была по болезни, вторая по несчастному случаю на предприятии или в свободное время, и третья уже заработанная пенсия, которая гарантирована на сегодняшний день, Германия гарантирует каждому гражданину и его семье на 300 лет обеспеченной пенсии, ребята. Это что-то это очень-очень круто. И да. При этом я повторюсь, что в Германии из 85 миллионов человек населения около 15 миллионов только рабочей силы. Работают люди. 15 миллионов. Можете представить? То есть не у студентов, детей там, и так далее. Всего 15 миллионов. Но работают предприятия в три смены. И одна простая фишка. Заказ только с Америки, BMW нашей с Мюнхене, 300 тысяч машин в год не уменьшается уже больше 2 десятилетий. Вау. Можете представить, 300 тысяч автомобилей только идут в Америку. Вау. Куда они их там дальше теперь продают, это уже другое дело. Ну, это очень-очень круто, конечно. И, наверное, мы об этом можем поговорить с нашими гостями. Напоминаем, что сегодня у нас в гостях в 3 часа дня по времени Германии у нас будет... Боксер. Самый сильный, самый популярный, самый чемпион по боксу среди юмористов. И чемпион юмора среди боксеров Николай Лукинский. Смотрите интервью с ним в прямом эфире в 3 часа дня по времени Германии, в 4 часа дня по московскому времени. А также напоминаем и приглашаем вас посмотреть, тех, кто еще не успел, посмотрите, пожалуйста, обязательно интервью с Александром Морозовым, известнейшим юмористом Александром Морозовым, Саня Морозов, как он сам себя называет. Было потрясающее интервью, я, наверное, его раза 4 или 5 пересмотрела.
Настолько было интересно, настолько было весело, настолько было остроумно, оригинально и глубоко в то же время. Да. Глубоко копает. Да, глубоко копает по-немецки. Массу уходит. Ребята, у нас действительно необычные гости, интереснейшие гости. Мне очень приятно, что я очень давно с ними связан. По какой-то молодости была все-таки... Бурная. Ну, да, кипящая, скажем, кипящая. Она, в принципе, так и продолжается. И мне очень приятно, что все-таки мы, мужчины, остались с детьми. Иначе бы не было с нами так смешно, весело на белом свете. И самое, что интересно, когда я Николаю, нашему боксеру-юмористу, звонил, пару дней назад я ему звонил, поднимаю трубку, а я не знал, что он занимается боксом. Ну, я знаю, что он такой, ну, крепенький такой, такой, ну, думаю, там, муж, ну, для себя там бегает, прыгает. Я ему звоню так, он говорит, сейчас, одну секундочку, здесь такой бах-бах-бах-бах, бей ему в морду, а то бой. Я так думаю, ну, за телефон. Я говорю, Коля, там все нормально. Там, ты там жив-здоров? Он говорит, это не мне, не меня бьют, это других бьют. Я говорю, как бьют? Я говорю, я понял. Он говорит, да на ринге. Я говорю, на каком еще ринге, говорю? Он говорит, на боксерском. Я говорю, а что ты там делаешь? Он тренируется, говорит. А еще заслуженный артист России Николай Лукинский также по совместительству является заслуженным африканцем России. И пароль на сегодняшней программы прежний. Пошел нафиг с Новым годом. Без фотографии, когда он под негра подкрасился, я его вообще не узнал. Он был негр-негр, потому что вообще невозможно работать. Кошмар. Да, вообще, слушай, у нас на этой неделе, конечно, очень-очень парад. Интересный парад, просто парад звезд юмора. 50 оттенков юмора, 50 оттенков смешного, потом пошел нафиг с Новым годом, в общем, обхохочешься. Короче, Нового года в этом, ребята, у кого-то будет, а кто-то будет еще какой. А у нас уже он начинается. А вот скажи, Мандаринчик, вот скажи, пожалуйста, вот ты знаешь, что вот часто были фальшивые деньги, они были и будут всегда во всех временах. Конечно. А тебе попадались где-либо фальшивые деньги? Да, мне подсовывали. Серьезно? Да, мне подсовывали. И что ты с ними делал? Тоже продавал? Нет, я их сохранила. Я их сохранила как память. А почему сделали в 2000 году общее ойро? Как ты думаешь? Все же была же своя валюта. То есть у французов, у итальянцев там и так далее, и так далее. Почему сделали ойро? Ну, помимо всех других экономических причин, о которых ты мне рассказывал, ну, я думаю, чтобы избежать подделки денег. Фальшивок, да, очень было фальшивок. Настолько уже фирмачи пошли, как джентльмен дачи сказал. Мой, говорит, друг в третьей пласте червонец так нарисует. За полчаса. За полчаса. А тут стольники уже рисовали, ребята. Да, не отличишь. Была очень сумасшедшая. Несколько мафий в Германии, которые рисовали, у них было разделение. Одни рисовали 50 марок, другие 100 марок немецких. Одни двадцатки. И просто они не успевали их вылавливать. Уже килотонны печать. Вбрасывали, то есть, да? То есть такое выражение, настолько высокие развитие советской печати на Западе, понимаете, была технология развита, что они не успевали просто. То есть только деньги новые появлялись, они тут же буквально там пару дней уже было заполнено, и самое главное, что они могли отличить от настоящих. И поэтому пошли когда-то, что помимо объединения, это другая еще тематика, глубокое объединение Европы всей, они сказали, что хватит, ребята, не успеваем, просто не успеваем. Ничего себе! А мне интересно, где же учились те люди, которые рисовали такие великолепные подделки? Ведь наверняка они художники были профессиональные. Ну, конечно, там, да. Художники, реставраторы, это, ребята, не квадрат Малевича вам намалевать. Это, ребята, надо похлеще движение иметь в голове. Да, совершенно верно. Ну, конечно, богато на события эта осень. Что у нас еще происходило? Вот, ребята, есть, кстати, очень много интересных событий по золотой осени. Вот не все знают, допустим, что листья, когда падают с деревьев. Вот, допустим, у нас в Германии в этом году затяжная осень. У нас, в принципе, еще очень зелено. Зелено. Такая жирная зелень. Местами немножко появляются желтые дела. Такие листочки. Но если желтые листья падают вниз... вниз, то зима будет холодная, ребята. То есть осень будет немножко затянута, а зима будет холодная. Но самое, что интересно, это я всегда часто замечал по своей собаке, то есть у нее были года перед зимой, буквально осенью, вот прям вот шкура ее буквально за пару дней была густая, а иногда обыкновенная такая, даже может меньше обычного. Меня всегда удивляло. И когда уже мы были когда-то на проверке у врача, ветеринара, я спросил, а почему бывают вот года, то есть как-то вот непонятно, вот бывает очень вот густая просто шкура у животных, у собак особенно почему-то, вот я не знаю почему. Он говорит, очень просто, значит, зима будет холодная.
Видите, как интересно. А вот ты сейчас рассказываешь, а я вспоминаю своих кошек. А, ты знаешь, по-моему, у кошек тоже такое происходило. Да, иногда, иногда они становились какими-то такими супер-супер пушистыми, прям как медвежата. Даже гладкошерстные кошечки вдруг превращались в таких медвежат. Вот, а иногда такая, ну, гладенькая, да? Гладенькая. Да, да, интересно, ребята. Очень интересно. А вот у людей так не бывает, да? У людей вот волосы зимой, летом. Ну да, почти одним цветом. Нет, цвет может быть разный, кстати. А вот, да, вот, так сказать, текстура, густота. Хотя у людей тоже. Почему вот не сделать такое, вот, чтобы покрошить что-нибудь на нашей бестолковке, такие, как называется, и там раз с утра уже губс такие, там, патлы опять, как бы. Ну, это же химия. Ну, ты же понимаешь, что... Нет, чтобы натуральнее росли. Вот ты же вот поливаешь почву, допустим, там растет травка. А вот почему на наши, как говорится, извините, умные головы? Ну, слушай, вообще я могу всех мужчин с умными великими головами, которые те немножко у них там поредело, да, на макушках? У них там поредело, пауза, а потом на макушке. И там тоже поредело. Я могу успокоить тем, что я могу взорваться в конце концов. Да? Ученые говорят, что это тестостерон выбивает волосы. Понимаешь? Сексуальность появляется, да, больше, то есть, ребята. Это высокий уровень тестостерона в организме. Мужчины становятся сексуальнее. Почему поэтому, женщины, да, любят лысых, ребята? Да, почему женщины? Поэтому не надо переживать по этому поводу, не надо стесняться. Всегда найдутся великолепные стилисты, которые красиво подстригут и уложат. Из лысины сделают блестящую лысину. Горящую, кипящую. Фирменную. Ты знаешь, ты сейчас сказала, я вспомнила случай у моего косметолога много-много-много лет назад, когда одна клиентка пришла к ней, и ты знаешь, просто восхитительная женщина с огромным чувством юмора, вот, ну... Как говорится, бог красоты ей не дал. Но она была, ну, она действительно была некрасивая, она об этом знала, но она не переживала по этому поводу. Она приходила к косметологу и говорила: вот вам мой кирзовый сапог, сделайте из него хромовый. Ну да, кстати, есть хорошее выражение сегодняшней моды индустрии, make-up. Я не знаю, Марина, поправь меня правильно. Да, да. Но когда девчата приходят там в салоны, там, или как они называются, там спа, там эти там дела, движения. И вдруг там сидят, выбегает женщина, она в маску срывает себя, там кричит, орет, ругается, матерится там на всех языках мира. Ой. Ее успокаивают, что такое, что случилось. Ну, я пришла, чтобы мне сделали там, ну, что-то там подправили, убрали, там, не знаю, там, отрезали, подпилили, подклеили, не знаю что. Говорит, чтобы у меня было лицо заманчивое. А у меня получилось фильм ужасов, понимаете? Ну, здесь ответ один. Знайте, к кому вы идете. Девчонки, пролетите. Да. Ребята, девочки, вот я еще раз говорю, я всем говорю, я не против этого, когда все в норме, ребята. Но я знаю очень много женщин. У нас в 90-х годах в Германии местного населения это все уже было закончено. И что с сегодняшними этими женщинами, ребята, честно, это всех касается, все вот это вот... Тут подклеили, там подрезали. Я не против, ради бога, ребята, девочки, вы останетесь после 45-50 одни. А пацаны что будут делать лысые? В деревню, за молоком. К пастушкам. Кто об этом сказал? Джордж Дейл. Так что, ребята, я всем желаю только удачи. Но несмотря, не зря же есть такое выражение в английском языке aging gracefully, то есть... В любом возрасте любой человек родился для того, чтобы состариться и умереть. Да. Это it's a fact of life. Прыжок от рождения до смерти. А вот как, затяжной. Да, вот как этот затяжной прыжок проходит, и потом как, в каком состоянии человек, как Игорь Тайков-младший сказал, делает прыжок ввысь, вот затяжной. Это, да, затяжной. Кстати, ребята, ввысь. Посмотрите очень интересные передачи с сыном Талькова Игоря. Да. Очень специфические передачи. Вообще у нас гости все, очень все, специфические. Все гости, да. Не будем рассказывать опять, кто, ребята, приходите к нам в гости, к нам на Инстаграм. У нас очень-очень необычные гости. Каждую неделю два гостя у нас будет опять на следующей неделе. Ладно, маленький секрет. Не выдавай. Скажу, ладно, говори. У нас будет чемпион, заслуженный артист России по акробатической гимнастике в цирке, да. Не знаю, как правильно, там за самый высший полет они делают самые вот эти вот сальто в воздухе, ловят. У нас будет Головко, будет стратегически рассказывать. Елена, а в воскресенье вас ожидает, дай бог будет все получаться, чтобы не сбилось никакие нюансы. Да. У нас будет папа, кого? Родиона Газманова.
Олег Газманов. Олег Газманов. Наконец-то мы дождались, вот. Наконец-то он подтвердил нам дату, и мы с огромным-огромным нетерпением ждем этой встречи. Ну, а сейчас у нас остается одна минута. Самое, что интересно, ребята, он нам прислал фотографии, чтобы сделали с немецкой овчаркой. А сейчас будет Hell's Beatles. Еще немножко Beatles на прощание. Beatles. 60 лет Beatles, ребята. 60 лет Beatles. Да, ну что ж, осталось совсем немного секунд, чуть больше одной минуты. Мы желаем вам чудесного выходного, чудесного воскресенья и сильного, энергичного начала следующей недели. Что бы вы ни делали, где бы в мире вы ни находились, мы всегда с вами на Инстаграме Del Expo and Events. Ребята, приходите к нам. Komm Sie zu uns jeden Tag zu uns, zu unserem Programm Instagram. Das ist sehr wichtig. Also Sie werden immer motiviert, begeistert. Sie starten immer gute Woche, Motivationswoche. Und Sie werden Ihre Erfolge erzielen und genießen. You enjoy your success every day with us in unserem Programm Instagram. Del Expo Events. Кстати, нам часто говорят, почему мы не представляемся, кто мы такие. Ну, давай представимся на прощание. С вами сегодня были Марина и... Скромный, незаметный человек. Я очень небольшой, очень маленький, скромный, ребят. У меня всего 1.85 м. Я не знаю, почему женщины меня спрашивают, посмотрите, а ты какого роста? То есть они спрашивают, кто я, что я? Высокого. Я говорю, они, и можно трубку сразу, Марина и Джордж Дель, мы... Семейная пара, мы творческая команда, и всегда с нами на Инстаграме, присоединяйтесь с нами весело, интересно и энергично. Необычно, ребят, необычно. Ваше здоровье, ребята, здоровье. Приходите в гости. Мадариночка, спасибо, что ты помогаешь мне. It's my pleasure, darling. Dear friends, stay tuned to our upcoming programs, and we wish you a very nice, very enjoyable weekend and a strong... A successful start of the working week tomorrow. Мне самое нравится, когда подружки Марины говорят, ой, какая ты мандаринчик счастливая с Джорджем, он такой, и раз такой, такая ты счастливая. Она не может ничего сказать, ее постоянно перебивают и прибывают. Девочки, вам бы такое разве испытать. Ну, вообще, быть женой творческого человека – это и испытание, и удовольствие одновременно. И подвластно оно под силу только очень сильной женщине, очень умной, мудрой женщине и женщине, которая не заморачивается, не зацикливается, а которая всегда рядом, всегда идет вперед вместе со своим любимым и всегда готова ему помогать. Самое, что интересно, я закончу фразу. Бандурин у нас был артист Николай, это же юморист. Я с супругой его разговаривал. Вот. И у них там, говорит, я, говорит, пойду внука куда-нибудь запрячу, там подальше, чтобы не мешал нашему фильму. Я говорю, внуку привет. Ну, как он там, тоже артист? Она говорит, Джош, не дай бог еще что-нибудь такое, а еще хуже. Да, и вот что интересно, очень многих жен творческих людей зовут Маринами. Может быть, Мария или Марина? Да, может быть, в этом имени есть что-то такое, что привлекает и творческих людей, и какие-то есть в этих женщинах качества, которые... Святая Мария. Да. Святая Марина. Да, да. Ну, Мария и Марина – это два разных имени. Да, но вот почему-то мы заметили, что у многих творческих людей жен зовут Маринами. Не будем показывать пальцами. Да. Ну, об этом мы поговорим в следующей нашей ребята, программе. Ребята, спасибо, что были вместе к нам на Инстаграм каждый день, ребята. Ждут неожиданные, необычные встречи. Кстати, меня спрашивают часто, почему ты приглашаешь вот именно того, или ту, такую, не такую, совсем не такую актрису, ребята. Я приглашаю по общим интересам, они мне нравятся. Именно я приглашаю того, кто у меня какой вкус, я думаю, вы его разделяете. Да. Есть вкусы, которые о музыке не спорят, о еде не спорят, о красоте не спорят, каждому свое. Я надеюсь, что вы довольны нашими выборами, и мы благодарны вашей поддержке. Все к нам, ребята, на Инстаграм. Del Expo Events, немножко музыки. Всем удачи, viel, viel Erfolg und alles, alles Gute. Bitte uns heute 60 Jahre, 60 years today have congratulations to birthday Beatles. Okay, dear friends, happy 60th anniversary to our beloved group Beatles and nice weekend to everyone. We will see you next Sunday. Ciao, yes. Bye-bye, enjoy. Have fun. Cheers.